В общем, пришли мы на каток. Так ты вообще Я один нормально пришел. вот так вот руку высунь. Я один пришел на каток, она просто так. Артём первый раз на катке. Ну не первый, но какой-то там. Какой? Третий. Ребят, для меня только сплетни при всем свете трясем пепел. Все больше белых роз в букете. Я знаю цену милейшего фейса дискотеки. Все это провал, да не качай права. Я все это порвал в дыхании бравады. Сочные губы вновь кроет помада. Я забываю твои ароматы, как однажды забуду все слова. В общем, мы катаемся. Артём учится кататься. Где он вообще? Я его потеряла. Сейчас я его найду. Артём устал. Короче, мы пьем чай из термоса, который мы взяли на пикник. Точнее, я взяла. Вот такие дела. Что еще скажешь? Как тебе каток? Каток Так это влог. запикаешь. Каток зашибись. Это непривычно слышать от Артема. Сейчас мы ждем Сашу и Никиту, точнее, они ждут нас. Ну или хотя, не знаю, неважно. В общем, Никита же уже в Первомайском. да, и потом мы едем в Первомайский, и у нас пикничок такой. Вот, и Артем говорит, давайте поедем на такси. И в то же время через секунд 15 говорит, что у него по нулям. Просто логика Артема. Я хочу за твой счет. Пацаны делают костер, но Артем сказал, что он не умеет. Артем купил мне еды. И соль. Ибо ее никогда не достали бы. У этого человека типа low money. У меня реально low money, я не понимаю просто, почему мне денег столько требуют. Я сотку скину максимум на костер, можно же? В смысле? Ты на сотку где сосиски купишь? Так у меня сигареты 150 стоят, а максимум могу сотку скинуть. Я Артём, на это сигареты влог. все потратил. Это влог. На жижу для вейпа. Так круто, так круто. Тебе нравится? Мы должны найти помидорки и... Нормально и- все. Нам и Стефану хлебушек. надо, Стефану надо. Артем, это влог. Газировку надо, лимонад. Как меня уже бомбит. Зачем мажорский покупать этот хлеб? Потому что он нарезной, он вкусный. Да ты Колбасу можешь, это влог. Колбасу ты не можешь купить, да, нормальную? Колбаса нормальная. В общем, покупаешь нужно- эту вот херню, а хлеб ты покупаешь по цене колбасы. В общем, мы набрали. Мы идем, мы сами не знаем, куда мы идем. Это В пиздец. смысле, Артем, не матерись, это влог. Что за фигня происходит, я не понимаю. Вот. И Саша сама не знает, куда идет, и мы не знаем, куда. Как мы туда. Где муравейник? Там. Так, ну в общем, нам надо мы. туда перейти. Да, нам надо туда перейти, но мы как бы. А зачем? Мы заблудились внизу. Мы, в общем, решили все продукты, которые мы купили, отдать чувакам с теплотрассы. гопником. Да. Это влог, ты что? Такие слова говоришь. Да гопники, как бы, что такого? Чё? А вдруг они увидят? Как бы, ну блин, если им нужны продукты больше, чем нам. Что пацаны делают вместо того, чтобы разводить костер? Думаю, то, что пацаны возьмут, все принесут, сделают костер. В итоге, блин, мы второй раз пытаемся его зажечь. сами. Да, и мы все это таскали сами. Что ты гонишь, блядь? Мы сделали, блядь, все. Достали 2 веточки, радует. Понятно. А кто палки эти ломал? Вот эту вот палку огромную, нахуй. Тупой костер. Надо было шалашиком делать. Вот, да ладно. Ну все, что? Надо было украинцев Все, позвать. давайте быстрее жарьте, пока он не потух. Зачем украинцев? Украинцев? Взяли платежки. Блядь, ну вас за это могут загрести, реально. Если что, это А они. давайте письмо почитаем. Ну зато костер, как бы. А где письма? Вот там всё. Вот одно письмо, вот второе письмо. Давайте быстрее. Дай нож. Только хлеб этот нельзя. Подождите, кто взял этот хлеб? Не знаю. Кто его открыл? Пацаны проходили, открыли. Хлеб отдельно для сосисок, он другой. Так это не для сосисок, блядь. Это для сыра вообще-то хлеб. У меня оно дефолтное.
Нам хватит костра на одну сосиску. Ну, хотя бы надо. А в чем ебал? Вот намного лучше отдыхать так. Чай термосом? Чаем. Да, мы пьем чай. Мы думаем, такси поедем. Ну, я хочу на такси, да. Я еще до дома обещала проводить сегодня. Ну, тогда все вместе проводим до дома. Я что, буду один такси? Мальчиками. И решили сделать все самостоятельно. Да, потому что они С коробкой. Они с вообще палками. офигевшие И просто. Ирина носит хлеб в руках. Вот такие дела. А потому что они вообще офигели, говорят, типа, Да. они просто развернулись, ушли, а мы должны за ними бежать, что ли, как не знаю кто. И Вот. все это из-за того, что им одна вещь важнее, чем мы. Ну, Вот так. важнее, чем вообще наши встречи и всякое такое. Да. И поэтому мы сейчас заходим, ищем, Падик, мы ищем бумагу, чтобы разжечь сами костер. да. Пор макулатуры нам в школу просто надо. Спасибо. Господи, почему мне так смешно с этого? Хотя бы не больно.